Дорогие друзья, и вы на канале Тэп. И сегодня мы будем осматривать одну игрушку Demolition Derby 3, она про гонки, про разрушение. Типа там надо врезаться друг к другу, убивать там, качать тачку. О, у меня денег ничего нет, давайте попробуем. Так, компания мультиплеер. Ищется матч. И мне когда спросят, почему у тебя долго видосов не было? Чё? А может я... Что же долго видосов не было? А потому что у меня там сильно полопается. О, рукам, хорошо. Все, рукам закрыли, сразу. Пипец, это сложно. Ой, сейчас только бы не упасть вот такой. Я сразу две тачки. Ну где врезался сам и подох, я оказался в плюсе. Так, сколько у меня? Лайк. У меня 54 тысячи. Запоминаю. Блин. Классно. Так, выбираем себе тычушку. Противник. Нет, давайте оранжевый. $111. Не знаю, как это. Что по тени дам. Последний все. Yes. Апгрейды. Что здесь? Апгрейдом пополним. Yes. Закупаем моторчики, самые дорогие, короче. Пипец. Просто все берем по максимуму. Это вот такой хочу.
пошли рвать сервера. Ты мне любое там. Сейчас здесь сразу уже дают до хрена монет. Опять реклама. Вырезать не лень. Фак. Ну выйди ты из нее. Попытка рвать сервера вторая, потому что меня просто залагало. Там, знаете, счетчик где-то рекламы, и там 29, 28. У меня 29 стало, не хотела идти, реклама шла. Я жал тыкать назад, типа, так, потому что пропустить рекламу. Ни хрена, короче, налагануло, мне пришлось перезаходить. Сейчас перезахожу. Что у нас там? Я решил посмотреть. Здесь просто на одной карте кататься. О, что такое нашел. По сути, за первое место вроде 10 тысяч дают. Опять реклама. Где здесь реклама? Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И если хотите еще больше обзоров, напишите в комментариях.